долго Милости наших жилищ Как возвратки на надру Мы домой, как на кулаку Это только в картинках Как розы цветут вот Беспризорные наши Шанхай Наши миги зной И под ярость нас ждет Прогремели Готовка, если надо, мы снова, в дару пойдем, чтобы знать, идет за востока, мы спускаемся вниз. Остачев Роман, шахта вторая, участок первый. Колесник Виталий, шахта 21, участок участок шестой. Металлургов от правкома завода имени Карла Липникта бывшего. Мы не только вам сочувствуем, но и поддерживаем. Чем поддерживаем? Не только морально была конференция, металлурга, вы знаете, были выделены средства. И каждое предприятие, каждый правком, который еще в состоянии что-то сделать сегодня, кроме солидарности, будет оказывать вам поддержку. Мы привезли 300 бутылок воды и консервы, которые вам, возможно, пригодятся, более тысячи банок если путь у вас еще предстоит на Киев. На сегодня мы больше выделить ничего не можем. Но мы с вами, мы солидарны и надеемся, что ваша борьба повенчается успехом. Победы вам! И был звонок Голубченко, где он сказал, что сейчас собрались в Киев представители других регионов и где... Если вчера нам гарантировал, дескать, условно, там трехмесячную заработную плату, то сейчас только месячный. Поэтому вопрос Тачкома становится твердым. В воскресенье. Час встаем на марш. Все, я думаю, на это время ладки будут готовы. Все, другого решения не будет все добровольно, никого не заставляют. Кто больной, никто не будет ни застрять, ни не еще. Люди больные, там у меня все Это надо несколько раз прочитать. Потому что мы не знаем, мы обеспечим нас строим или нет, будут сопровождать или нет. Надо взяться на собой То есть идут все добровольно. Вы председатель профсоюза НПГ Крюбаса. Скажите, пожалуйста, какая ваша поддержка наших шахтеров? Но у меня поддержка шахтеров у нас в Крымбасе, Кирова, независимый профсоюз, сейчас поддержал забастовку угольщиков. И тоже по заработной плате. По заработной плате. 10 месяцев люди не получают заработную плату. Во-первых, мы хотим передать привет всем своим женам, матерям, сестрам отцам и всем близким. И хотим сказать, что мы не уйдем отсюда с площади, пока не добьемся своей зарплаты. И у нас здесь родился экспромт поддержать всех, кто еще не присоединился к нам, чтобы доказать это. Что на каменных плитах шахтеры лежат, зарплаты нема, депутаты молчат. Здоровье оставим мы в славном Днепре, но денег добьемся на зло Леониду Кучме. Так что все шахтеры, которые к нам еще не присоединились, просьба, приезжайте сюда электричками, автобусами, поддерживайте, добивайтесь денег своих. Пользуясь случаем, хочу поздравить свою жену Нину Кузьмину. С днем рождения дорогая. Ты запомни, Дум... не думай обо мне плохо, мы добьемся, что хотим. Хотим передать привет двум женщинам с гостиницей «Колос» которая находится на автостанции, которые не отвернулись и приютили нас. Мы их помним. Большое вам спасибо. Саша Харченко, дорогой сынок, вчера тебе исполнилось 15 лет. Поздравляю тебя. Я здесь, я не могу тебя приехать поздравить. Извини, я тут борюсь за свои права, за твое будущее. Поздравляю тебя. Ребята, продаю вам всем привет, кто меня знает то вместе что робим все это, давайте бросайте дом, Звісно, воно трудно, Ну, їжджайте сюди і допомагайте нам. Бо тут діла такі, що нам треба вибивати самим свою заробітну плату. Якщо ми далі будемо мовчати, то звісно ми можемо привгадати при... фінал, ми можемо далі бачити те, що шахти просто становлюються в лучшему регіоні, де найнизькі затрати на добичу вгляд, де найсильні колективи, де сильний інженерний корпус. объединения да. западного дома. теперь же будет по документам работать всё, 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 всё всё, вот понимаем. это последнее подписываемся, сзади как подписывались тот, подписываемся, сзади да. будет телеграмма да. как телеграмму давали, по имени по имени мне второе надо второе типа как распоряжение всем стачком, представителям стажкома обеспечить